Есть настроение, нема огня. Спичек нету. Да, их на гнездо положу такое. Сейчас что-то придумаем. Будем имитировать искру. Так. Имитатор огня на месте. Сейчас надо рюмку бензинчика. Так, Владик, что дальше? Может пару штучек помочить? Нащупаем. Бензина нет, Влади, да? Поменяли направление ветра. Все, хватит. Много не загорится. Так. Прошло полчаса. Огня нету.
Нашли отсыревшие пару спичек. Вот сюда ничего не видно. Наверное, выкрутнул ее. Яркий! Владик! Горим! Парень. Да. Вот это. Так, все, сегодня костюм есть. Сюда. Ну. Да, не дай бог тебе затушить.